Нам нужно добиться того, чтобы противная сторона согласилась предпринять такие шаги, которые являлись бы необратимыми и были бы приемлемы для Российской Федерации. Разрешите продолжение темы прекращения. Presiden Rusia Vladimir Putin buka suara soal kemungkinan gencatan senjata di Ukraina. Menurutnya, gencatan senjata hanya akan disetujui jika Kiev mengambil langkah-langkah yang dapat diterima oleh Rusia. Hal itu disampaikan Putin dalam konferensi pers di Astana, Kazakhstan pada Kamis 4 Juli kemarin. Ia menyebut gencatan senjata dapat dimanfaatkan oleh musuh untuk mempersenjatai diri menghadapi serangan yang baru. Oleh karena itu, solusi untuk meredakan konflik harus tetap dinegosiasikan terlebih dahulu. Putin menyinggung kembali perjanjian-perjanjian dengan Ukraina dari masa sebelum ia memerintahkan invasi besar-besaran. Menurut Putin, perjanjian tersebut pada akhirnya berakhir di tong sampah. Presiden Rusia juga menambahkan bahwa Moskow akan menunggu hasil pemilihan Presiden Amerika Serikat. Hal ini penting untuk pola pikir dan preferensi pemerintahan masa depan sebelum melanjutkan dialog mengenai stabilitas strategis. Нам нужно добиться того, чтобы противная сторона согласилась предпринять такие шаги, которые являлись бы необратимыми и были бы приемлемы для Российской Федерации. Разрешите продолжение темы прекращения огня. Да, и поэтому прекращение огня без достижения этой договоренности невозможно. Просто сейчас взять и объявить о прекращении огня в надежде на то, что обратная сторона предпримет какие-то позитивные шаги, мы просто не можем. Это первое. Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта. Но все равно вопрос о создании правовой базы международной безопасности и стратегической стабильности, он, конечно, этот вопрос стоит. И должны ли быть это новые договоренности, либо возвращение к старым, это специалисты должны сказать. Говорить о том, что мы можем сейчас наладить с Соединенными Штатами, а прежде всего с ними надо на этот счет говорить, какой-то конструктивный диалог. Мне кажется, что все присутствующие здесь, да и вообще люди, которые хоть маломальски следят за происходящими событиями, понимают, это невозможно на сегодняшний день. Надо дождаться выборов в США и понять настроение и предпочтения будущей администрации. Мы к этому готовы. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.